добрий! усім глядачам телеканалу «Скіфі» У цій порі ми говоримо про найголовніші політичні, економічні, соціальні та культурні події в житті нашої області. І сьогодні про все, що вас цікавить, ви зможете дізнатися від першої особи області. Вітайте у нас в студії голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов. Добрий вечір. Добрий вечір, Аліна. Я хочу одразу нашим глядачам нагадати, що вони можуть приєднуватися до нас за допомогою телефону. Ви можете ставити власні запитання або ж висловлювати думки щодо тем, які сьогодні будемо піднімати, і зробити ви це зможете за допомогою телефону 49 46 74. Отже, ми чекаємо ваших телефонних дзвінків і ваших запитань. Ну а я хочу нашу розмову розпочати із. Події, яку ми відзначали вперше, ми відзначали річницю революції, це таке свято гідності та свободи, але незважаючи на те, що саме цього дня усі херсонці чекали побачити вас на площі Свободи. Ви в цей час були у Києві. Скажіть, будь ласка, чому такий вибір і чому вибір був саме на користь Києва? Льона, ну ви знаєте, що я був координатором херсонського, херсонської палатки. Киевском, на Киевском Евромайдане. То есть в тот, в тот момент я был народным депутатом. И на мои плечи легла большая ответственность. Практически через Херсонскую палатку прошло 400 человек. 400 патриотов Украины. Это были и предприниматели, и фермеры, бывшие силовики, и просто активисты, и студенты. Были абсолютно все в палатке. Я гордился Херсонской палаткой, потому что когда в Херсонскую палатку заходили народные депутаты, Пензенек, Налибаченко, Валентин Александрович, да и многие другие, они когда общались с Херсонской палаткой, они восхищались людьми, которые были настолько подготовлены, настолько патриотично налаштованы, настолько они были грамотны, потому что когда даже тот же самый Пензен, который далеко не глупый человек, общался с ними на вопросы бюджета, люди четко формулировали вопросы, четко задавали, и он даже сказал, что часть этих людей готов забрать за собой работать в Верховную Раду. Я не мог в этот день оказаться в стране. Мы, мы собирались именно теми активистами, теми людьми, которые прошли Евромайдан. Собирались активисты, собирались ребята, которые сегодня воюют в АТО. Именно те представители Херсонской палатки на Евромайдане. Для нас это был день памяти. То, что было год назад. Я не мог в данный момент быть не с ними. Потому что через меня это прошел и ноябрь, и декабрь, и январь, и февраль. Это были, наверное, самые горячие дни моей жизни. Это те дни, которые запомнили на всю жизнь ребята собрались там, я должен был быть с ними. Мы встречались, вспоминали о тех холодных днях ноября, как это все произошло. Я должен был почти тех небесную сотню, тех людей, которые погибли за свободу Украины. Мы возложили цветы, мы ходили ходой, мы, я общался со многими активистами и других областей. Это ивано франковск это Львов, это Киев, это Николаев. Потому что в то время нас Майдан объединил, всех представителей, всех патриотов Украины. Я должен был быть там, должен был быть в Киеве. Поэтому я душой был в Херсоне, душой был на Херсонском Майдане. На Херсонском Майдане представляли, представляла интересы Сечева Валентина Ивановна. Валентина Ивановна, это, я подал на нее документы, это первый зам, перв, с одной стороны это первый зам, и это зам по социальным вопросам. Это тоже очень патриотичный человек, это патриот и Херсона, патриот Украины. Она прошла Евромайдан Херсонский, и она достойно заменила меня здесь в Херсоне. Тот момент я був об'язаний бути Києві. Там теж були Херсонці, ті херсонці, які відставили победу, свободу України в городі в городі Києві. Ми об'язані були бути там. Ви знаєте, цей рік, який минув від 21 листопада минулого року, його вже називають тим роком, який кардинально змінив Україну і українців. Якщо говорити про вас особисто, що змінилося у ваших поглядах, у мене повністю ви знаєте, в будь-якому будь-який чоловік. должен менять, менять свое сознание в зависимости от той ситуации, где он находится. Где он находится и как, как меняется время. Майдан изменил, я думаю, многих людей. Майдан поменял нашу страну. Майдан, Майдан поменял взгляды на те или иные вещи. У меня сознание перевернулось все. Сегодня фактически власти дали понять, власти любой власти, которая будет в этой стране, будет в нашей, в нашей стране Украина, что власть должна прислушиваться до людей. Власть должна иметь обратную связь. И поэтому одной из первых причин, когда я сделал горячую линию, горячую линию губернатора, моя задача слышать, какие про первоочередные проблемы сегодня в области, какие первоочередные задачи, над чем надо сегодня работать. Да, не, мы ее совершенствуем. Сегодня, вы же сами понимаете, придя в областную, в областную державную администрацию, мы сегодня делаем большие перемены. Мы сегодня, прежде, кого я поменял? Поменял этих, тех одиозных личностей, людей, которые связаны с с коррупцией. Люди, которые связаны с антимайданом. И на те люди, которые посылали наших жителей Херсона, посылали вагонами, посылали поездами, посылали автобусами в Киев на антимайдан. Этих людей я уволил в первую очередь. Я не знаю, почему до этого не уволил мой предшественник. Также сегодня ведется работа, идется работа с коррупционерами, которые также были в стенах ОДА. Скажите, пожалуйста, чего дают эти изменения? Знаете, очень непросто. Я работал раньше в реальном секторе экономики. Я привык работать не на бумагу, я привык работать на результат. И неоднократно, когда собирал чиновников областной державной администрации, я говорил, наша задача работать не на бумагу, наша задача работать на, на улучшение жизни жителей Херсончины, Наша задача делать теплые школы, садики, больницы. Наша задача создавать новые рабочие места. Наша задача сделать так, чтобы наши дороги не были дрявые, они были... Они были абсолютно похожие на европейские. Сегодня я рассматриваю вопрос сделать так, чтобы любой внести небольшую поправку в тендерные документы, чтобы любое предприятие, которое проводит асфальтирование дорог на Херсонщине, несло пятилетнюю банковскую гарантию. Банковская, должна быть банковская гарантия, что если в течение пяти лет будет, необходимо будет ремонтировать дорогу, эту дорогу будет ремонтировать предприятие. А для того, чтобы предприятие не было бабочкой, и, не, и потом мне, через год мы его не искали, для этого нам необходима гарантия банка. Мы ищем различные пути работы. Самая первоочередная задача, чтобы те деньги бюджетные, которые сегодня в принципе и платят предприниматели, предприниматели в бюджет, чтобы они эффективно использовались. С некоторыми людьми я нахожу общий язык, и вы знаете, это большинство. С другими людьми, которые не хотят работать, которые не слышат, и которые еще остались в прошлом, как раз те люди, которые не понимают перемен, те вынуждены уходить с областной державной администрации. Сегодня в стенной областной, областной державной администрации мы ждем новых людей, мы делаем ставку не только на молодежь. Конечно, приятно подтягивать молодежь. В нашей команде люди есть мудрые. Есть люди, именно те, на которых я также рассчитываю, те люди с жизненным опытом. Наша задача – сделать сплав молодости и мудрости. И этот сплав, я вам хочу сказать, человек, который был раньше связан с металлургией, самый прочный металл – это сплав. Чистый металл – это мягкий металл. Вот мы сейчас делаем сплав молодости и мудрости. И нам, надо, нам надо немного времени, потому что сегодня в нашей команде, с одной стороны, есть ребята, которым нет еще 30 лет, ну это молодые люди с двумя высшими образованиями, люди, которые уже были депутатами местных уровней. С другой стороны, это люди с жизненным опытом, большим багажом знаний. Вы знаете, прекрасное сочетание получается. Я думаю, у нас все получится. Андрій Станіславович, але от саме 21 листопада, коли ми відзначали річницю революції гідності, на вашу адресу поступили таке звинувачення, що ви своїм розпорядженням змушували людей прийти на цей мітинг і на мітинг, який присвячений жертвам голодомору, що відбувалося насправді? Справді було таке розпорядження, чи справді був примус такий. Лена, вы же меня знаете, я по своей натуре демократ. Для меня очень важны демократические и европейские ценности. Поэтому ни в коем случае у меня не было желания для того, чтобы кого-то насильно вели на то или иное мероприятие. Давайте посмотрим, как это происходит в Европе. В Европе люди абсолютно по своему желанию приходят на те или иные праздники, городские, э, национальные праздники. Это происходит именно торжественно. А тем более, это э, такое событие, такое событие, которое прошло через сердце каждого украинца. Именно то, что туда должны были идти, люди, которые переживают за Украину, переживают за будущее нашей страны. Поэтому, конечно, было желание, чтобы максимальное было количество. Жители Херсонщины пришло, поддержало данный праздник, но никто не навязывал, чтобы, чтобы именно кто-то пришел насильно. Понимаете, что сегодня в стенах областной державной администрации работают те люди, которые работали еще во времена Януковича, которые еще работали со старым режимом. Сегодня мы же фактически только верхнюю часть людей поменяли. Осталась еще средняя, стала средняя зеной. Не еще, эти люди будут работать. Мы сегодня стараемся с этими людьми, наладить работу и понять, чтобы они поняли и услышали прежде всего меня, что первое правило власти – мы должны любить людей и верить в Бога. Второе правило – мы должны прежде всего нести массы демократические европейские ценности. Поэтому я думаю, что сработал, надеюсь, сработал старый штамп, штамп власти Януковича. Надеюсь. Но мы сегодня проводим расследование. И я буду... Я буду... Теперь, теперь да, да, мне будет, мне будет очень неприятно, мне будет очень неприятно, если это была, если это была провокация, спланированная провокация. Вы сами понимаете, сегодня есть люди, которые раскачивают, раскачивают э, лодку, есть люди, которым не нравятся реформы, не нравятся, не реформы, а не нравятся перемены. Мы понимаем, что надо что-то менять для того, чтобы делать жизнь к лучшему. Я, стар... я как жители Херсонщины, жители Херсона, я люблю наш регион, я считаю, у нас огромный потенциал. И люблю каждую травинку, каждый дом, каждый квартал города Херсона. Лазурная, Скадовск, Железный порт, Голая пристань. Каховка, Новая Каховка, Геническ. У нас прекрасный регион. У нас жемчужина Украины. Надо просто возрождать экономику. Надо сделать жизнь на нашей земле лучше. Я считаю, что стыдно жить в таком регионе, где у нас максимальное количество солнечных дней в году. Прекрасно, великая река Днепр, правильно? Трудолюбивые люди, плодородные земли, жить бедно. Поэтому наша задача сегодня возрождение экономики региона. А от, от возрождения экономики региона жизнь должна у людей становиться лучше. Подъем уровня жизни жителей Херсончины. Поэтому ни в коем случае мы будем нести только демократические ценности. Люди, которые сегодня, может, не слышат меня, может, не понимают. Мы постараемся, мы постараемся им донести. Как бы, так что прежде всего мы должны нести любовь к людям. Если мы не найдем общего языка, то эти люди напишут заявление об увольнении. Я надеюсь, что это сработал штамп. Не ув... Я думаю, что это не было какой-то ну, злой задачей каких-то чиновников. А если стояла задача скомпрометовать? Да. То с этими людьми мы будем жестко расставаться. Ви не так давно розпорядилися про те, що необхідно у найкоротші терміни посилити охорону усіх державних установ і підсвітити мости. Знаєте, у багатьох це викликає таке занепокоєння, а здебільшого люди починають сприймати це і пов'язувати це із загрозою з боку Російської Федерації, зокрема і з боку Криму, те, що до нас найближче. Чи є якийсь зв'язок між цим? Алена, хочу успокоить всех жителей Херсонщины. Ситуация сегодня под контролем. Сегодня состояние Херсонской области и обороноспособность Херсонской области в конце ноября не то, что гораздо выше, в десятки раз выше, может быть, даже в сотни раз выше, чтобы чем это было в марте 2014 года. Сегодня количество военнослужащих на территории Херсонской области в том объеме, для того, чтобы мы готовы были к любой ситуации. Мне сегодня президент Украины поставил задачу. Задача номер один обороноспособность Херсонской области. Я ее выполняю. Поверьте мне, все военнослужащие, которые находятся на территории Херсонской области, как только они поступают, они получают электроэнергию, мы стараемся размещать их в помещениях, ремонтируем по ходу эти помещения. Тут же мы выстраиваем, выстраиваем так, так работу с местными властями для того, чтобы военные себя чувствовали комфортно. Да, ситуация непростая, потому что есть определенные проблемы, не хочу сейчас их говорить, потому что я считаю, что надо о проблемах не говорить, надо проблемы эти решать. Я человек производства, я не привык плакаться, я привык... Поставлені Звісно, задачі випадки решена питання. Скажіть, будь ласка, хто має взяти на себе охорону адміністративних установ? Це правоохоронні органи, чи можливо це якісь охоронні структури? Хто має цим займатися? Тому сьогодні мости одну частиною інфраструктури. І червоної задачі буде противника в випадку поставлених задач з їх сторони унічтажати мстерство інфраструктуру. Тобто це та мости, це захватувати здання, Тобто це звичайна как бы, поставлена задача со боку губернатора. чтобы охраняли здания областной администрации, районных администраций, прежде всего мосты. Поставлена задача освещать мосты, потому что сохранить мост и защитить мост это как бы одна, как бы так даже с точки зрения финансовой, одна задача как бы это стоит гораздо дешевле, чем потом этот мост восстановить. Поэтому мы мост освещаем, милиция мост охраняет, военные стоят вдоль границ, копают сорвы 6 метров шириной, 4 метра глубиной делаются инженерные сооружения, военные размещаются, районная администрация находится под охраной милиции. Мы готовы к любой ситуации развития. Хочу успокоиться всех жителей Херсонщины, ситуация под контролем, и можно заниматься своими семьями, своими детками и готовиться к наступающему Новому году. Вже завтра відбудеться така також знамена подія, розпочне роботу э, Верховна Рада вже нового скликання. В тому числі і депутати від Херсонщини, я думаю, що кожен із жителів нашої області покладає свої сподівання, свої надії на цих людей, і ми маємо величезну надію, що ці люди, а їх немало, вони наші сподівання виправдають. Що особисто ви покладаєте? Які надії покладаєте на цих людей? І ви дуже багато говорите про необхідність відновлення економіки. Чи зможуть ці люди лобіювати інтереси наших підприємств? Ну, во-первых, я хочу поблагодарить всех жителей Херсонщины. Мы буквально все Украине показали, что Херсонщина – это самый патриотичный, самый украинский край юго-востока Украины. Тот уровень поддержки, который получили демократические силы на нашей земле, это просто показатель того, что какой патриотизм несут сегодня жители нашего прекрасного края. Я уверен, что реформы и, и реформы, которые в нашем регионе обязательно в ближайшее время будут, они будут проходить быстрее, чем в других регионах Украины. Во-первых, потому что люди сегодня уже эти реформы ждут. И они поддержали именно тех представителей демократических сил, которые сегодня несут европейские и демократические ценности. Я хочу спасибо сказать своим жителям херсонщины потому что во всех районах, во всех округах были поддержаны представители демократических сил, в отличие от наших соседних областей. Я даже был удивлен э, уровнем поддержки оппозиционного блока и, кому, и, и коммунистов. Потому что мне, мне казалось, что все понятно, что эти люди показали, во-первых, свою неэффективность, показали свой бандитизм, и именно я считаю, из-за них сегодня происходят те проблемы на Востоке. Но ну, когда я увидел, как проголосовали жители Николаева, Одессы, Запорожья за коммунистов и оппозиционные силы, я хочу поблагодарить жителей Херсончина. Все-таки они показали свою демократичность и свою привязанность к Европе. Поэтому реформы на Херсонской земле будут проходить гораздо быстрее и гораздо эффективнее. И те депутаты, которые сегодня представляют Херсонщину, это молодые люди. Это люди, которые сегодня будут лоббистами нашей Херсонской земли. Они будут, я с ними общаюсь. Мы с ними постоянно, сегодня мы с ними вырабатываем с ними взаимоотношения. Во всех районах нашей области будут открыты депутатские приемные. Эти люди возьмут мой опыт, который я проводил в Белозерском районе, Комсомольском районе города Херсона, где у нас были депутатские приемные, и мы всем жителям Херсонщины оказывали юридические услуги. Этот опыт будет принят на всю Херсонскую область, где можно будет прийти своими проблемами. И данные проблемы можно могут взять на контроль. Будут сделаны депутатские запыты, где будут быстрое, будет быстрое реагирование. Сегодня у нас есть возможность именно те депутаты, которые сегодня есть, Андрей Гордеев, Сергій Хлан, Іван Винник і Співаковський і Олександр. Це ті люди, кдурб і ті люди, ті люди, котре не гой Федор, ті люди, які я думаю, будуть гордитися Херсонщиною. Скажіть, будь ласка, чи відомо в яких комітетах вони будуть працювати, чи визначилися вони вже із цим питанням? Сьогодні даний сьогодні даний процес проходить в стінах в стенах Верховної Ради. Я думаю, даний процес вони займуть достойні міста. Я также, как губернатор, интересовался данным питанием. Я думаю, что обязательно области будет отдан один, один членство в бюджетном комитете, так как тот один должен представлять бюджетный комитет от Херсонской области для того, чтобы лоббировать интересы нашего края. Также э, аграрный. У нас область аграрная, и один из представителей, я думаю, это будет Сергей Хланий, он будет в комитете аграрным, аграрном комитете. Э, Иван Винник. Иван Винник. Он будет в комитете по обороне и Александр Спиваковский, тот человек, который с европейским видением, человек, который сегодня видит, как сделать систему образования не только в Херсоне, а в рамках всей Украины, конечно, будет в Комитете по образованию. Я уверен, что он будет занимать достойную позицию в этом Комитете, потому что этот человек уже сегодня мозгами и головой находится в Европе. И сегодня у него есть свежий взгляд, видение свое, как сделать так, чтобы образование сделать в Украине, в масштабах всей страны, более эффективным. Ну, просто обычная те вещи, которые я от него слышу, деньги должны идти за студентом. Сегодня та система распределения финансового ресурса, которая идет между вузами, она, она находится не совсем справедливо. То есть те, кто приближены к власти, получают, допустим, большие суммы денег. Те, которые далеки от власти, получают меньше сумму денег. А здесь он хочет выстроить систему, как в экономике. И сами студенты должны выбирать, где они будут учиться, и деньги должны идти за студентом в те вузы. В ті вузи, де не будуть вчитися. Соответственно, конкурентні средні серед вузів і закінчиться та проблема, що денег більше і дайте менше. Тобто самі вузи будуть між собою конкурувати за студента, а студент вже вибирає, де він буде вчитися, за студентом будуть деньги. Я думаю, найефективніша модель. Ну, можливо, це не, не єдиний законопроект, який ми побачимо, запропонований саме депутатами від Херсонщини. Будемо сподіватися, що а, ми їх побачимо вже у найближчий час. Не так давно ви дуже різ із різкою критикою висловилися на адрес на адресу обласного казначейства. Ви навіть на власний розсуд встановили порядок сплати тих платежів, які подає Херсонська мерія. Ви знаєте, що дуже багато людей вважають, що це не у вашій компетенції. Чому були вимушені зробити піти на цей крок? Що спонукало? Вы знаете, я не могу оставаться в стороне, когда на горячую линию губернатора поступает информация, что в квартирах, в многоэтажках, в школах, в больницах, в детских садиках, вы сами, Алена, об этом знаете, холодно. И Но когда я начал... Ехать, когда я просто... Я с производства. Я привык заниматься, провести анализ. Когда я провел анализ, куда тратилась та сумма со стороны местного бюджета, на какие потребы, то есть мне, то я увидел, что эти деньги шли в основном на, на ремонт дорог, на подрезку деревьев и на другие вещи. Только 6% денег за сентябрь, октябрь и середину ноября 6% было потрачено денег на подготовку к зиме. Понимая, что ситуация выходит из-под из контроля, что... Я понимаю, что... Давайте спросим любого жителя Херсона. А все-таки Херсон — это 30% населения Херсонской области. Вот сегодня есть масса проблем. Есть проблемы с деревьями, есть проблемы в парках, есть проблемы с дорогами, есть проблемы с транспортом масса проблем. Есть проблема с теплом. Но когда вы спросите у каждого жителя Херсона, какая проблема, проблема первоочередная, вот сегодня в ноябре, в сентябре, в октябре, первоочередная проблема это подготовка к зиме. Правильно, Лена? Ну, уже, Прав... напевно, ну, запоздно готовиться. Да. Треба уже просто входить поэтому, в зиму и бажать, поэтому... чтобы без каких яких проблем. Херсонская областная державная администрация. Это было, не было моим решением. Понимая, что надо принимать решения. Мы создали комиссию испытаний техногенно-экологического безпеки, это надзвичайных ситуаций. Вот я принес с собой этот документ, где мы чутко расставили 19 пунктов, которые сегодня приоритетны для оплаты херсонским э, казначейством. Это прежде всего школы, детские садики, больницы. Это то, что касается подготовки к зиме. Это замена окол, окон, крыш и так далее. Это котельные, ремонт котельных, ввод в эксплуатацию котельных. У нас там 19 пунктов, в том числе и те смеси, которым посыпают дороги, для того, чтобы водителям не было скользко. Сегодня я также получил письмо от казначейства областного по поводу того, есть ли платежки в областном казначействе от городских властей на посыпание смесей. Я был удивлен, Лена, что никаких платежей в казначействе нет. То есть сегодня фактически. И на дорогах не Не было принаймні вчера, позавчера. Поэтому, поэтому сегодня со стороны, так как с 30 процентов. Херсонской области, это город Херсон, приходится заниматься и городом Херсоном, приходится создавать данные комиссии, приходится ситуацию контролировать. И поверьте мне, что если, если у нас уменьшится количество звонков по поводу того, что в квартирах холодно, в детских садиках холодно, в школах холодно, а именно будут наоборот, позитивные позитивные ответы, то я от этого как губернатор буду рад, потому что значит, мы делаем свою работу правильно. Я считаю, что в ноябре месяце надо активно бросить все финансовые ресурсы на подготовку к зиме. Именно это сегодня важно для всех жителей Херсона. Дороги ремонтировать надо весной. Будемо чекати весни. Я знаю, що ви регулярно зустрічаєтеся із волонтерами, які хто як може допомагають нашим бійцям, але на одній з останніх зустрічей ви заявили про те, що буде створений єдиний координаційний центр, який буде координувати роботу усіх волонтерів. Чому прийшли до такого висновку, до такого висновку, що треба об'єднати цю роботу і хтось має її вести? Невже были какие-то нарекания на работу волонтеров? Ну, мы часто встречаемся с волонтерами, встречаемся с общественными организациями. Это была инициатива волонтеров встретиться с главой областной державной администрации. Я выслушал проблематику, объяснил, какие задачи и функции выполняет сегодня областная державная администрация. Да, сегодня есть проблема. Есть проблема то, что волонтеры помогают армии, помогают тем или иным частям. Части к нам приходят, приходят одни, потом они диссоциируются и уходят в зону, в зону АТО нам действительно нужна координация наших действий. Потому что зачастую бывает, что необходимо военным какие-то более другие вещи, там теплое белье, необходимые вещи другого характера, чем оказывается помощь. Поэтому при стенах областной державной администрации мы не возражаем. Причем я хочу, чтобы это было бы всяких политических окраски. Я вообще хочу, чтобы у нас было в нашей жизни меньше политики, а было больше любви к городу Херсону, к Херсонщине, к нашей Херсонской земле. И мы ушли от политических от политики больше занимались именно реальными делами. Поэтому в стенах областной державной администрации мы встретились с волонтерами. Волонтеры проявили инициативу. Мы вместе сегодня вырабатываем, как эта работа будет вестись. Мы как армии помогали, так и помогаем со стороны областной державной администрации. Сегодня в ближайшее время будем праздновать праздник. Вы знаете, да, 6 декабря. И к этому дню мы постараемся максимально указать помощь нашим военным. Мы покупаем, покупаем им различные, там и теплое белье у нас, и рассматриваются. И, то есть, я могу перечислять, мы там целый перечень, то, что мы сегодня покупаем волонтеров, это и контейнеры специального типа, для того, где бы они могли, теплые контейнеры, где бы они могли нести службу. И мы в Черкасах нашли Специальные, специальные такие укрытия, где, допустим, укрытия, они, с одной стороны, это не, не, не контейнеры, а это такие навесы, современные навесы, где мы могли в зимнее время находиться наши военные. То есть у нас целый ряд мероприятий, которых мы сегодня помогаем нашим военным. И, конечно, нам очень приятно работать вместе с волонтерами. Мы должны все наши усилия объединить. Варто такі дії треба координувати, щоб це був єдиний центр, куди буде стікатися вся інформація. На жаль, це вся інформація, з якою якою ми можемо поділитися на сьогодні. Вичерпали час. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Я нагадаю глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із головою обласної державної адміністрації. В студії у нас був Андрій Путілов. На сьогодні це все. До наступної зустрічі.